Ты обижена, солнышко? Парень тихо опустился и сел рядом с девушкой, которая неплохо так расположилась на диване. Алиса, так звали девушку, повернулась спиной к парню и уткнулась носиком в диван. Родная, прости меня. Я сказал, не подумав. Положил руку на ее бедро, на что девушка немного поерзала, то ли в знак протеста, чтобы руку убрал, то ли от нежности, которой ей так не хватало. «Котенок, пожалуйста, посмотри на меня!» Тихо, неспокойно говорил парень, просто заставив этими словами повернуться и посмотреть прямо себе в глаза. «Алиса, солнышко, прости меня, дурацкие у меня шутки, я обещаю больше никогда тебя так не разочаровывать». Пытался оправдаться, достичь прощения девушки. В этот момент на душе Алисы стало дико тяжело. Она сжала глазки и пыталась держать слезы, но ей не удалось. По ее щекам потекли легкие, серебристые, соленые капельки. «Тише, тише!» Она прильнула к нему, тепло обняв, и он также тепло обнял ее, на что Алиса сразу же ткнулась носиком в шею парня. Все, милая, успокойся, я с тобой. Прижал чуть сильнее к себе. Алиса начала собираться с силами, не поддаваясь слезам. Вот, малышка, все, слезки нам не нужны. Давай их переборем. Он свел одну руку к ее ручке и сплел пальцы. Она отодвинулась и посмотрела ему в глаза. Алисонька, я люблю тебя. После этих слов вся обида в сердце девушки просто куда-то улетучилась. И она нежно прильнула к его губам. Запомни раз и навсегда. Любые обиды девушки можно перебороть с помощью нежности и любви. Верните в моду любовь чистую, золотистую. I miss you, only you. Я просто хочу знать, что боишься потерять меня.